Блин, каменят ему бефойда. О, не отойдем он дать, да. Если в собой меня кучкамыш. Озман мерам мургобирам. Я кадму хигириша. А он мургоби. Ну, амра мургоби не. Она хаума. Вот еще мургоби. Не мургоби. Здравствуйте. Приветствую. Ну как дела? Лучше всех. Ага. Это утки, да? Это да. Здесь много есть, да? Да, полкопонента. Свежий воздух. Да, ну лучше, чем там в городе делать. Сейчас я вышел. А рыба есть? Конечно. А ну как покажи, пожалуйста. Смотри. Вот такая вот. Вот. Да. Сколько здесь? Ну и второе ведро уже. Второе ведро? Да. Так, уже часть. Это не знаешь сколько? А? Не знаешь сколько здесь? Штучек? Да. Фиг его знает. Ну, наверное, блин, штук 19. 12, да. Да, где-то так. Отсюда поймал, да? Да? Да. Штучки сколько стоит? Что? Фиг его знает. Мне надо 3 штуки. 3? Да. Зачем? Подожди. А там еще есть? А? Там еще есть? Ну там рыбаки? Угу. Не знаю. Сколько времени вы здесь? 3 часа. 3 часа? Да.
Завтра тоже будешь? Да? Да, а что делать такого отдыха? Ну да. А где его? А? Там, да? Да, сейчас. Может есть, может нету. А это что? Это маленький. А это что это? А? Эти. Это кормушка. А почему это здесь? Она 50 рублей стоит. Кормушки дешевые. Их там купил ему сразу штук 5. И все, обалдеешь. Ага. Эти уже сломай.